Nazirlik organlari jamoada ikki tomonlama hujjatlarni imzolash marosimi boshlanadi. Excellencies, ladies and gentlemen, welcome to the signing ceremony of our bilateral documents. O'zbekiston tomonidan tashqi iqtisodiy aloqalar, investitsiyalar va savdo vaziri Elyor Rangiyev, Hindiston tomonidan tashqi ishlar vazirligi davlat kotibi Nafis Sarlar turizm sohasidagi hamkorlik to'g'risida hukumatlararo bitimni imzolaydilar. For the Uzbek side, Minister of Foreign and Economic Relations, the President candidate, Mr. Elyor Rangiyev. For the Indian side, Secretary of the Ministry of External Affairs, Mr. Nafis Sarlar, has signed the intergovernmental agreement on cooperation in the field of tourism. O'zbekiston tomonidan tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov, Hindiston tomonidan tashqi ishlar vazirligi davlat kotibi Nafis Sarlar ikki davlat tashqi ishlar vazirliklari o'rtasida hamkorlik to'g'risidagi protokolni imzolaydilar. For the Uzbek side, Minister of Foreign Affairs, Mr. Abdulaziz Komilov. For the Indian side, Secretary of the Ministry of External Affairs, Mr. Nafis Sarlar, has signed the protocol on cooperation between the Ministry of Foreign Affairs, Republic of Uzbekistan, and Ministry of External Affairs, Republic of India. O'zbekiston tomonidan madaniyat va sport ishlari vaziri Bahodir Ahmedov, Hindiston tomonidan favqulodda va muhojirchi Binod Umar 2015-2017 yillarga mo'ljallangan hukumatlararo madaniy hamkorlik dasturini imzolaydilar. For the Uzbek side, the Minister of Culture and Sports Affairs, Mr. Bahodir Ahmedov. For the Indian side, Maharashtra of India, Mr. Binod Kumar, has signed the intergovernmental program of cultural cooperation for 2015 to 2017. Tashrif davomida davlat rahbarlari O'zbekiston Respublikasi bilan Hindiston Respublikasi o'rtasida qo'shma bayonotni qabul qildilar. A joint statement between the Republic of India and the Republic of Uzbekistan is also issued. Уважаемый господин Нарендра Моди, уважаемый представитель средств массовой информации. Dear Mr. Narendra Modi, distinguished representatives of mass media, Dear Mr. Narendra Modi, distinguished representatives of mass media, Мне доставляет огромное удовольствие еще раз искренне приветствовать на вице-президента Узбекистана, премьер-министра Индии и членов правительства делегации. it gives me a great pleasure to once again sincerely welcome the Prime Minister of India and members of the Indian delegation on the hospitable land of Uzbekistan. Хотел бы подчеркнуть, что мы в Узбекистане рассматриваем первый официальный визит, повторяю, первый официальный визит премьер-министра Индии Нарендры Моди в Узбекистан как знаковое событие в общественно-политической жизни нашей страны, как важнейший новый этап развития укрепления исторически сложившихся дружеских отношений между нашими странами. I would like to underscore that we consider the first, I repeat, the first official visit of the Prime Minister of India, Narendra Modi, to Uzbekistan as a landmark event in social and political life of our country, as the most important new stage in the development and consolidation of historically established friendly relations between Uzbekistan and India. Сегодня мы с премьер-министром имели хорошую возможность всесторонне обсудить состояние перспективы нашего двустороннего сотрудничества во всех сферах нашей двусторонней деятельности: политической, торговой, экономической, инвестиционной, гуманитарной сферах, а также подробно подняться по всем тем вопросам, которые нас заинтересуют.
Today, along with the Prime Minister, Mr. Narendra Modi, we had a fine opportunity to comprehensively discuss the state and prospects of our bilateral cooperation in all spheres. That is to say, in political, trade, economic, investment, and humanitarian spheres, as well as exchange opinions in detail on the international and regional problems of our interest. Во-первых, я хотел бы пользоваться этой возможностью сказать о том, что я почувствовал, я просто понял, что господин премьер-министр прекрасно осведомлен о ситуации во всем нашем регионе. I'm taking this fine opportunity, I would like to say that I felt today during our negotiations that His Excellency Mr. Prime Minister knows well about the very situation, the state of affairs in our region. Он не только прекрасно осведомлен, но и знает настоящие проблемы нашего региона и те вопросы, которые мы могли бы вместе с этим решать. He not only knows of the very state of affairs in the region, but also he is well aware of the very urgent and outstanding issues that we could, both India and Uzbekistan, jointly tackle. Кроме того, он знает даже некоторые те вопросы, те проблемы, о которых наши даже ближайшие друзья, соседи мало догадываются. Moreover, Mr. Prime Minister knows such kind of issues, such kind of problems. Current visit, the short visit of the Prime Minister of India, Mr. Narendra Modi, to Uzbekistan will open up a new page in our relations and render a powerful impetus to their effective and fruitful development. I thank you for your attention, and with pleasure, I offer the floor to our esteemed guest, the Prime Minister of India, Mr. Narendra Modi. His Excellency, President Islam Karimov, members of the media, I am delighted to be in the historic and beautiful city of Tashkent. It carries the warmth of familiarity that comes from sights and stories we grow up with. I thank President Karimov and the people of Uzbekistan for the very warm welcome and hospitality. Ваше превосходительство, президент Ислам Каримов, члены СМИ. Я очень рад, что я сейчас присутствую в историческом и красивом городе Ташкента. Это здесь я чувствую теплоту знакомства с теми картинами и рассказами, которые мы знаем уже с детства. Я благодарю президента Каримова и народу Узбекистана за такое теплое гостеприимство и за такой теплый прием. It's a pleasure to meet President Karimov. He had led with great vision and wisdom to steer Uzbekistan progress and advance peace and prosperity in the region. Today, I embarked on a 5-national tour of Central Asia. It reflects our resolve to start a new era in our relationship with Central Asian republics. Our relationship with the region has ancient roots and has left a strong imprint on both. It now occupies a significant place in India's future. I have begun my journey in Uzbekistan. This underlines this nation's importance for India, not just in the context of this region, but also more broadly in Asia. Придается мне большое удовольствие встретиться с президентом Каримовым. Он очень умело ведет свою страну, у него есть великое видение и мудрость, чтобы руководствовать прогрессом Узбекистана и продвигать народ Узбекистана в сторону мира и вообще процветания в целом этом регионе. Сегодня я начал свою поездку в 5 стран Средней Азии. Это отражает мою решимость начать новый этап в наших отношениях в среднеазиатских республиках. Наши отношения с этим регионом уходят корнями в глубокую историю и оставили
он очень сильный печать на нашу страну и на этот регион. И теперь это отношение занимает очень важное место в будущем Индии. Я начал свою поездку со страны Узбекистана. Это подчеркивает то, насколько важно считает Индия, Узбекистан, но не только в контексте этого региона, но вообще более широко в Азии. In recent years, India and Uzbekistan have built a strategic partnership on the foundation of mutual respect and shared interests. This includes expanding economic cooperation, combating terrorism, advancing stability in the region, and promoting regional integration. President Karimov and I had very cordial and productive discussions. His perspective will be immense benefit to me in the days ahead. За последние годы Индия и Узбекистан создали стратегическое партнерство на фундаменте взаимного уважения и общих интересов. Это включает расширение экономического сотрудничества, борьбу с терроризмом, продвижение стабильности в регионе и содействию региональной интеграции. Мы с президентом Каримовым имели очень дружественные и продуктивные переговоры. Его взгляды будут намного мне помогать в будущие дни. I share President Karimov's desire to raise the level of our economic engagement. I conveyed to him that there is a strong interest in Indian business to invest in Uzbekistan. There is immense potential in a broad range of areas in Uzbekistan. I have urged him to make the process and the policies for Indian investments smoother. President responded positively to my suggestion. President was also supportive of strengthening our ongoing cooperation in the areas of agriculture, information technology, and energy. We also discussed steps needed to implement the contract of supply of uranium from Uzbekistan signed earlier. Я разделяю желание президента Каримова поднять на новый уровень наше экономическое взаимодействие. Я выразил ему великий и глубокий интерес индийского бизнеса сделать инвестиции в Узбекистане. Существует огромный потенциал в многих сферах и направлениях в Узбекистане. Я попросил его сделать процедуру и политику для индийских инвестиций более главным. Президент очень положительно отреагировал на мое предложение. Президент также поддерживает укрепление нашего сегодняшнего сотрудничества в разных направлениях в сельском хозяйстве, в информационных технологиях и в энергии. Мы также обсуждали, какие меры нам надо принять, чтобы выполнить контракт для поставки урана из Узбекистана, который был подписан раньше. President Karimov and I discussed various initiatives to further enhance connectivity between India and Uzbekistan. I briefed him about the international north-south transport corridor and proposed that Uzbekistan consider becoming a member. I sought his support for India joining the Ashgabat Agreement. I am pleased with the agreements in the areas of culture and tourism because they will bring our people closer. Few countries can match Uzbekistan in nurturing Hindi and Indian culture. Tomorrow, I look forward to meeting a vibrant group of Indologists and Hindi linguists. Мы с президентом Каримовым также обсудили, какие меры нам надо принять для развития нашей связи между Индией и Узбекистаном.
Я проинформировал его о международном транспортном коридоре Севера-Юг и сделал предложение, чтобы Узбекистан стал членом этого коридора, присоединился к этому коридору. Я искал у него, попросил у него поддержку для членства Индии Ашхабадского соглашения. Я очень рад, что мы подписали соглашение в области культуры и туризма, потому что эти помогут сблизить наши народы. Мало кто может равняться с Узбекистаном для поощрения языка хинди и индийской культуры. Завтра я с нетерпением жду свою встречу с динамичной группой индологов и лингвистов хинди. India will expand cooperation in capacity building to increase in the number of training officers in India, consistent with our commitment. The Uzbekistan India Information Technology Center has been upgraded this year. I welcome President Karimov's assurance to ensure speedy completion of the Entrepreneurship Development Center being set up in Tashkent. We also discussed regional and international issues, including the situation of Afghanistan. We also have shared concerns on the rising threat of extremism and terrorism in our extended neighborhood. Индия будет расширять сотрудничество в области развития человеческих ресурсов и возможностей через увеличение мест для кандидатов из Узбекистана в Индии. Как мы обещали, мы модернизировали Узбекистанский индийский информационный технологический центр. Я приветствую заверение президента Каримова о том, что будем скоро выполнять Центра развития предпринимательства, который создается в Ташкенте. Мы также обсудили региональные международные вопросы, включая ситуацию в Афганистане. Мы обменялись нашими озабоченностями о возникающем и увеличивающей угрозе экстремизма и терроризма в нашем расширенном соседстве. We agreed to intensify security cooperation and exchanges. The bilateral joint working group on counter-terrorism will meet later this year. We also agreed to strengthen cooperation in defense and cyber security. We look forward to working together within the framework of the Shanghai Cooperation Organization. Мы согласились сделать более интенсивным наше сотрудничество в области безопасности. Двусторонняя совместная рабочая группа по борьбе с терроризмом встретится попозже в этом году. Мы также согласились увеличить и укрепить наше сотрудничество в области обороны и кибербезопасности. Мы с нетерпением ждем совместной работы в рамках ШОС. Tomorrow, I will be paying a visit to the Monument of Independence and Humanism and the memorial of late Indian Prime Minister Lal Bahadur Shastri. We are thankful to the people of Tashkent and Uzbekistan for preserving the legacy of our former Prime Minister. This has been a very rewarding visit. It has sown the seeds of a rich harvest in the years ahead. I look forward to the opportunity of receiving President Karimov in India. Thank you again for your hospitality and wonderful meeting. Thank you. Завтра я посещу памятник независимости и гуманизму и также мемориал бывшего индийского премьер-министра Лал Бахадур Шастри. Мы благодарны народу Ташкента и Узбекистана за то, что они сохранили наследие нашего бывшего премьер-министра. Этот визит был очень плодотворным. Мы уже заложили семена очень богатого урожая в будущие годы. С нетерпением жду возможности принятия президента Каримова в Индии. Спасибо вам еще раз за ваше гостеприимство и за такую прекрасную встречу. Спасибо вам. Thank you. Thank you. Thank you, Excellency.